Ну, какие-то оранжевые. Да? 9 мая. Пойдем. У меня оранжевое, у нас лицо какое-то оранжевое. Всех с 9 мая. Здесь 9 мая возьмут. Все хорошо. Надеюсь, у вас все будет хорошо. Желаю вам добра, счастья, улыбки на 9 мая. Прямо сейчас начнется здесь. Сейчас начнется тут. Дайте. Сейчас тут начнется салют. Есть правда. У вас 9 мая будет все хорошо. Вы будете очень радостны. Ой, ко мне гости пришли. Держите ее! Держите эту... На...